Сегодня мы расскажем и покажем, как сделать флорариум. Мы используем те раковины и растения, которые мы собирали сами. Сначала делаем дренаж из раковин, которые мы собрали на побережье Черного моря. И далее слой земли, чтобы посадить наши растения. Слой земли нужно равномерно распределить и сделать ровную подушку для наших растений. Для своего флорариума я выбрала толстянку, еще добавила к лесным растениям такой интересной формы. Далее мы добавляем лесные растения, создавая гармоничную и интересную композицию. Выбираем камни, которые также собрали на Черном море. Также мы добавляем мох, который растет на деревьях, чтобы добавить сочности и яркости нашей композиции. В наш флорариум мы добавили дрифтвуд. Дрифтвуд – это коряги разного размера, которые омываются морем и потом им же выбрасываются на берег. Вот такая интересная многогранная